Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Автострой. У нас долгожданная дефектовка двигателя 1G. Обязательно досмотрите это видео до конца. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. В конце ролика, конечно, пишите же свои комментарии. Ваше мнение для нас очень важно, ваш опыт и так далее и тому подобное. Итак, двигатель линейки 1G продержался у нас на конвейере достаточно долгое время. С 1979 года же линейка пошла в серию, и продержался он до 2006 года. Очень легендарный двигатель. Те, кто на нем ездит, наверное, знают об этом. Ставьте лайки, если есть такие. Итак, достаточно прост в ремонте, в обслуживании, в эксплуатации. Ставился данный двигатель на автомобили такие, как Марк II, Чайзер, Креста, Крауны. В общем, много где его ставили. Безотказный. Ну, простой обычный мотор. Данный двигатель у нас достался нам с сотого марка. Товарищ его купил, проездил на нем всего лишь 3 дня, после чего у него загорелось давление масла, начали падать холостые обороты, как будто вот-вот заглохнет, и появился характерный стук. Приехал ко мне, дали обороты, послушали его, слышно, что стучит шатун, масло было на минимуме в моторе, ну, соответственно, понятно, что все, глобального ремонта не избежать. Посовещались, согласовали замену двигателя на контрактный, так как ремонтировать данный мотор нужно было время. Это разобрать, дефектануть его, в дальнейшем увезти к токарям те или иные детали, это ГБЦ и коленчатый вал. А токаря у нас по своей загруженности работают не сразу оперативно, потому что их много, к ним везешь, они не успевают просто взяться сразу за твое, и поэтому он стоит на очереди. Итак, купили контрактный мотор в нашем регионе, мы его нашли за 75 тысяч рублей с пробегом до 100 тысяч километров. В один день загнали машину, в этот же день мы ее выгнали, запустили, все нормально, как машина ходит, а мотор остался у нас. Было принято решение откапиталить его полностью под фиксацию, под ролик, как и показать вам, что происходит там при всем этом, и показать, как он ремонтируется. Ну и в дальнейшем, конечно, установим его на место, и он будет дальше радовать какого-нибудь автолюбителя, ценителя японского автопрома. Итак, двигатель, кстати, у нас юридически чистый, то есть та машина у нас снята с учета, мотор нигде не числится ни на какой машине, поэтому его можно спокойно ставить, ехать в ГИБДД и ставить на учет автомобиль. Что насторожило, это мотор внутри чистенький, то есть ГБЦ по ГБЦ видно, у него крышка он какая в масляных отложениях, а само ГБЦ у нас чистое. Это нас навело на мысль то, что мотор уже делался, ремонтировался. И так, ну и сразу, считай, провернул у человека вкладыш. Через 3 дня есть таких на не лайфхак на этот мотор. То, что когда проворачиваешь вкладыш, если сразу снять поддон и заменить тупо вкладыш, то мотор еще какое-то время может поездить. Есть такие люди, которые делают так и продают сразу же свою машину. Возможно, ситуация такая же. Итак, блок поршневая у нас в хорошем состоянии, не болтается ничего, не шатается, выработки нету. Единственное, ханинговку надо обновить, и все. ГРМ нужно менять. Видно, как из-под башки текло. Прокладка, кстати, тоже свежая, по ней видно, что она не старая, что башка недавно подрывалась. Видно, из-под башки текло. Так у нас под замену полностью идет ГРМ. Водяной насос тоже у нас шумит, подшумливает, его тоже нужно менять. Нужно посмотреть будет масляный насос, посмотреть в каком состоянии кольца. Поршня, я думаю, останутся у нас старые. Нужен будет шатун, смотря сколько их еще провернул. Но звук был один, я думаю, что один, скорее всего, провернул. Но бывает, что и два так стучат. Итак, шатун тоже у нас под замену. Насчет вала узнавал у токарей. Стоит это все дело в круг точнуть вал 6 тысяч рублей. Посмотрел на Дромбазе у нас валы. В нашем регионе, к сожалению, нет таких. А вот в других есть. И стоят они от 3000 рублей. И если вы из города Улан-Удэ, у вас лежит такой вал или мотор полностью
и он вам как таковой нужен или не нужен, там, свяжитесь с нами, мы, думаю, что договоримся, решим вопрос как-нибудь, заберем его у вас, либо отдельно вал купим, как бы. Ну, в общем, пишите, будем рады. Так, что еще-то? Сейчас мы посмотрим, какой вал, какой у нас шатун задрало. Я думаю, что это 6-й, потому что он самый дальний, до него давление доходит позже всех. Пишите в комментариях, что думаете, какой у вас проворачивало или вообще такого не было. Ну, а вообще нужно следить за своим автомобилем каждый день, желательно. Открывать капот, проводить ежедневный осмотр маслов и так далее и тому подобное. Все равно периодически туда нужно заглядывать. Кстати, шестеренку вот так стаскивать нельзя. Вот к чему это приводит. Нужно было засверлиться, нарезать резьбу, крутить съемник и стащить ее. Но так как у меня такая шестеренка есть, я не стал заморачиваться. Просто сбил ее и все. Потому что это трачу времени и нервов тоже. Это, кстати, видно свежие следы герметика на поддоне. Поддон скрывался. Почему только он не помылся, не понимаю. Весь мотор какой-то просто зарос грязью. И может это специально делал, чтобы не было понятно, что он скрывался недавно и поменялся просто вкладыш или нет. В общем, остается только догадываться и гадать. Вот видно следы вкладыша, остатки точнее его в поддоне у нас. И, к сожалению, провернул это не 6-й. А вот и герметик у нас на маслоприемнике. Маслоприемник еще вогнут какой-то. А провернула у нас 3-й шатун. Почему? Непонятно. Ну, мотор грелся, скорее всего. Крутился очень сильно, потому что это же марка, это же дрифтеры, гроза всех дорог, там, все дела, самураи и так далее и тому подобное. И провернул 3-й вкладыш. Кто может что-то сказать по этому поводу, пишите в комментариях. Ну, а мы пока все это дело отмоем, помоем, зачистим, вычистим, подобьем все запчасти. И начнем уже собирать этот двигатель, потому что он у нас уже залежался, очень долго лежит. Очень давно в планах его собрать. Так что жмите колокольчик, чтобы не пропустить это все дело. Сейчас мы еще посмотрим, у него масляный насос прям досконально. Все это, если что-то прям такое увижу, я это все дело отсниму, засниму, покажу перед установкой. Это все дело тоже будет сниматься, поэтому вы явно автолюбитель, раз смотрите этот канал, смотрите этот ролик. Поэтому всем рад. Все мы одной идеей живем, поэтому поддержите нас, чтобы наше дело не зачахло, а только развивалось, продвигалось и все работало как часики. И, кстати, задир у нас почему-то на каждом вкладыше присутствует какой-то задир. Это свидетельствует о том, что, скорее всего, масло на нем проматывалось не раз, а очень-очень много раз. Просто хозяину либо не повезло, либо реально что-то произошло. Вот видно, критическое давление было, кипела машина. Поэтому всем добра, дорогие друзья, подписываемся, ставим лайки, ждите вторую часть.